54 минут 20, 34. О, вот это цель!
шифра. Ну, согласись, я честно заслужу пенсию. Мама, я хочу есть. Расскажи. Расскажи. Ну, пока не расскажешь, не беспокоиться, так что лучше. Все в порядке. Пошел. Нашел. Ой, я все сделал. И сказал, что любишь? Сказал. Да вот они, передо мной стоят, как живые. Нет, такое не забывается. Может быть. Ну кто захочет стать уродом? Никто. А вот эти шутки, их невозможно забыть, ибо с их помощью я сумел избежать уродца. Это нехорошо. Подумаешь, проблемы. По-моему, это не так уж и трудно. Раз вы найти какой-нибудь этот 12 делать свое дело, доказать, что не зря рожден. Зря рожден, зря. Безобразие. Если у природы идиотские законы, их надо, я не знаю, отменить. Ну, или что-то... Ой! А ты что стоишь? Твой племянник что еще станет уродом, тебя будто это не касается. Ты тетя или пенсионер с дерьмом? Я и то, и другое. Да скажи, что ты же тиранин, лучше племянника. А что сказать? А, нет, найдем ту сторону. Нам не надо ее найти. Все объяснишь. Что объяснить? Да что ты все? Ничего не нужно объяснять. Может, это и правильно, только в наше время в подобной ситуации приходилось объяснять. Ну, хоть что-нибудь, да капельку. Лучше молчать. Но старых нельзя. Ну, нехорошо это как-то, я пенсионер. Ты снял трусы? Снял. Что происходит? Ребята! Мама! Зачем ты оставил у меня маму? Чего вы тут смеете? Ну, ни на минуту нельзя оставить вдвоем. Ты же просила. Что я просила? Чтобы вы вот так? Я мать. Мать! Ты считаешь, что я могла просить такое? Мальчик? А я тебя обидел, брат! Кто, мама? Валерия! Зачем? Так, не задавай глупый вопрос. Я одену штаны. Какие штаны? Возьми ее, иди на кухню. Ну давай, что ты в мире не за этим место стоишь? Давай. Она красивая. Да не время разглядывать друг друга. Сынок, на кухню, на кухню. Нет, она очень красивая, мама. Нет, ну он прав, она мне тоже понравилась. Боже мой, через 10-12. Хватит. Решай нам говорить. Вот это мне же надо, да, делать? Ой, что это?
А мы с Грошем хотели вот здесь сняться вместе. А, давай. Ты давай. Будешь вместе с нами. Я не... В центрифуге. Ну я же не трезв, я же не пьяный. Отлично.